И всем привет, дорогие друзья, с вами Егор и Ярик. Правда, Ярика тут снимает. Привет! И сегодня мы будем делать обзор на наши кошельки. Да, нам мама купила их, да? Вот моя сумка тут. Но Вот. это все потом. Ну да, сумка потом, сначала Так, кошельки. ну что ж, поехали. Ну что ж, мы продолжили. Вот там Егоркин кошелек. Смотрите, вроде бы хороший. Так, нужна лампочка. То ничего не видно. Нифига. Ребята, Погодите. Вот так, наверное, лучше. Так, ну что ж, продолжаем. Вот у меня тут такой запас. Это отдел у нас такой для денежек. Убери немного пальчики, давай им покажем. Стой, не закрывай. Ладно. Убери пальчики. Вот там немного денежек. Ой. Вон там, вон денежки. Да. Ну, вам, наверное, не видно. Вот это очень удобная вещь для удостоверения какого-нибудь, например. Ты да. видишь, там у меня есть удостоверение. Ну да, какие-нибудь там права. Здесь вот можно карточки Кредитные всякие. Не надо не рвать его. Да я не рву. Вот здесь вот отдел. Вот здесь вот какой-то отдел. Не знаю, чего можно. Это отдел для больших денежек. Это для денежек поменьше. У него ну, это у меня тут. 50 и... 2 пятьдесятки. И десятка. Ну, и тут. Вот. Ну, а теперь Ярикин кошелек. Да. И, ребята... Стой. И, ребят, в общем, это мой кошелек. Да. В общем, тут то же самое все, в принципе, да. Тут тоже такой. Но он у меня коричневого цвета, другого цвета. Да, у него кожаный такой. Коричневый. У меня тут побольше денежек, наверное, чем у Егорки. Посмотрим. Очень много, там рублей 50, если посчитать. Он все везде застигается. Купили его в магазине Глобус. Так, ну вот, хороший кошелек. Но сейчас самое сочное. Там, и сумочка. Да, вот тут, смотрите, отдел тут. Это такой. наш, вот Егоркин сумки. Да, купили. мы здесь либо можем пепси хранить, там сухарики по 10 рублей у нас тут внизу в магазине, да? Ну вот тут неплохо тогда. Ну да. Там место, если на бутылку хватит, ну-ка тут тоже, а там вот для документов. Аккуратненько. Ну, да. Тут где-то для документов можно класть. Да, ребята, сейчас я посвечу туда лампой, давай, а ты камеру. Вот там можно. Тут даже кошелек есть такой. Смотрите, видите? Ты руки, руки твои. Там кошелек у меня хранится. Там у него хранится кошелечек. Да. О, у него там даже еще можно открыть. Стоп, погодите. Сейчас я открою. Ой-ой-ой. Немного лампы упала. Да. Ну, все всякое бывает. Да. Да, вот отверстие, видите. Ну ладно, надеюсь, вам понравилось. С вами был Егорка и Ярик. Всем удачи и до новых встреч. Извините за фак. Пока-пока. Лайк. Лайки, босс. Поставь ты лайк и не ленись. И подписывайте.